Но я замерзла, надо что-то делать. Надо костер развести. Знаю, как разжечь костер. У нас все с собой есть для этого. Что надо, чтобы разжечь костер? Знаю, я знаю. Нам нужны дрова. Точно. А чем мы будем разжигать? Все есть. Дрова и огниво найдется. Для начала научимся складывать дрова. И можно сложить кучей, можно сложить колодцем, можно сложить шалашиком. Какой вариант будет правильный? Верно сложить колодцем или шалашиком, мы так и поступим. Ну вот мы и сложили дрова шалашиком. Сейчас будем разжигать. Так чем все-таки поджигать-то будем? У меня на выбор есть следующее. Батарейки, фольга от жвачки, бумажка, береста и бутылка с водой, чипсы и спички. А как с помощью всего этого мы разожжем костер? Сейчас покажу. Наливаем воду в мешок или в бутылку. Направляем к солнечному свету. Этот цвет фокусируем на бересте и засекаем время. Мы прождали 10 минут и ничего не произошло. В пасмурную погоду этот способ не работает. От фольги отрываем тонкую полоску и обхватываем полюса батарейки. Подносим к бумаге и, о чудо, костер так и не горит. Может, дело в батарейке, они были старые. Чипсы мы используем в качестве розжига. Поджигаем их спичкой, и костер должен быстро разгореться. На этот способ понадобилось 7 спичек и 5 минут. Мы пробовали 3 способа, но самый действенный оказался чипсы и спички. Самое главное, мы сейчас сможем согреться у костра.